Девочки, всем привет! Сегодня у нас подведение итогов. Сегодня у нас 5 ноября. Подводим итоги октября. Октябрь был хороший месяц. Так, ну что, давайте коротко по октябрю. В октябре у нас было 5 распределений. Так как было 5 пятниц, хотя распределения выходили не по пятницам. Так уж вышло. Так, смотрите. У нас по машине всего общий долг составляет 938 тысяч рублей. До 1 октября мы отдали 63 тысячи рублей. В октябре мы, как и запланировали, вот в 10-м, внесли 110 тысяч рублей. Остаток на начало ноября у нас 765 тысяч рублей. Вот, все я тут зафиксировала. Давайте теперь по общим итогам. На начало октября у нас суммарно всех денег было 325 500 рублей. За октябрь мы заработали 234 050 рублей. Но это учитывая, что в октябре у мужа был отпуск, то есть тут отпускные еще. Израсходовали мы 102 550 рублей из всех денег, то есть 325 плюс 234, то есть это 18,3% всех денег, которые у нас были. На конец месяца у нас ровно 457 тысяч суммарно всех денег, то есть 81,7% мы сохранили всех денег, которые могли в теории потратить. Давайте подробнее по расходам. 102 550 рублей. Что это было? А было это в моем байндере, то есть это вот эти категории, мы потратили 16 700 рублей. Дети, это вот эти все категории, кроме вот этих трех. Мы потратили 11 750 рублей. Муж, это верхние три категории. Дым тоже, я считаю, на мужа. Могу себе позволить. Вот. 13 550 рублей. Расходный байндер 43 тысячи рублей. Это вот эти вот категории. Из них 29 700 рублей это продукты. И накопительные, это вот эти категории, мы израсходовали 17 550 рублей. Цель на октябрь у нас была 110 тысяч рублей отложить на машину. Мы ее выполнили. Так, давайте посмотрим, может у нас еще какие-то цели закрылись. У меня, как всегда, на фоне сыночек недовольный, хотя он только-только покушал. Так, давайте возьмем какую красную. Давайте возьмем красную. Так, это мы уже сделали. Бытовой техникум выплатили. Закрасить трекер долг Женя. Закрасили. Выплатить долг ЖКУ нет. Выплатить 500 тысяч за машину нет. Накопить финансовую подушку до 150 тысяч выполнено. Доделать ремонт ванной комнаты, наверное, никогда не будет выполнено. 1000 подписчиков на YouTube тоже нет. Паш, что я хочу еще? Ну, Пашечка, ну, миленький. Ну, тихо. Ну, очень громко мама видео записывает. Что ты вел себя так хорошо, как только мама записывает, сразу начинаешь баловаться. Так. Вот сюда я записываю октябрь. 110 тысяч рублей. Соответственно, ноябрь у нас... На ноябрь. Так, вот он, ноябрь у нас начинается. В ноябре таких доходов не будет, потому что у нас 4 распределения. Одно из них будет 28 тысяч, это аванс мужа. Второе 31 650 рублей, это выплата из маткапитала. Третье это 18 150 пособие до 1,5 лет плюс доп. Доход 12 500. То есть это примерно тоже 31 тысяча. И зарплата мужа. Аванса у мужа не будет, так как он с 27 октября находится в отпуске. То есть зарплата мужа. То есть тут у нас порядка 90 тысяч рублей. Ну и сколько будет зарплата? Вряд ли мы получим 110 тысяч. Ну давайте поставим цель. Ручка перестала писать. Цель, ну давайте 100. Нет, 100 много. Давайте 90 попробуем. В декабре будет больше возможностей, потому что в декабре будет, как все знают, в январе не выплачивают пособия, они выплачиваются в декабре. Соответственно, будет двойные, уже мы отобьем эти 20 тысяч, я надеюсь. Так, и что мы делаем? У нас с вами изменилась таблица, вот эта. У нас ушла категория зубы, ушла категория долг Женя, и поменялись местами категорий. Давайте возьмем, ой, собачий корм.
О, господи. Тут дочка играет с собачьим кормом. У нее же игрушек нет. Давайте, вот я переписала, как мне будет удобнее, в каком порядке категории. Так, первая категория у нас будет отпуск. Почему первая категория будет отпуск? Потому что у нас все-таки стоит цель и желание поехать в отпуск. Есть такое. Так, теперь с ноября я буду отправлять в категорию отпуск 5% от дохода. Критерием будет 250 рублей, округлять буду до 500. То есть, допустим, если у нас там, вот как возьмем, 28 тысяч, 5% это 1400. Это больше, чем 1250, значит, это отправляем 1500 рублей. Если там, допустим, 31 тысяча рублей, это 1550. Это меньше 250. 30 550, это 10%, 30 тысяч 50 рублей. Значит, 5% это 1525 рублей. Меньше 250, значит, будет 1500. Вот так. Так, следующая у нас категория дети. Она остается. На этом же месте трекер пока не убираю. Он красивый. Я его аккуратно закрасила, этот золотой цветочек. Остается. Следующая у нас категория праздники. Почему праздники? Потому что праздники тоже хочется поднакопить. Вот. Потому что у нас зима растратная. У нас зимой 1 декабря у бабули мой день рождения, но это не растратно. Потом 11 декабря у меня день рождения. На себя я ничего не буду копить. Потом у нас 22 декабря годовщина свадьбы. Потом у нас, соответственно, Новый год. 15 января у нас у мужа день рождения. 28 февраля у нас у дочки день рождения. Помимо этого есть еще такие праздники, как 14, 23, день рождения кума и 8 марта, Международный женский день, да. То есть, и этот трекер хочется заполнить как можно скорее. Плюс хочется накопить деньги, чтобы были деньги на отдых. Дальше у нас категория машина. Так, значит, ремонт убираем. Технику убираем. На пустая, потому что я уже все забрала, кстати. Сегодня 5 ноября, если я не сказала. Вот. Так, следующая у нас категория машина. Тут у нас 500 рублей. Тут мы ничего не тратили. Дальше у нас за Рено. Здесь сделала красивую себе бумажечку. Что тут у нас 110 тысяч рублей. Золотой. Ну, тут еще 3000 лежит. Ну, ладно. Так, машина. Тут все остается. Потом у нас после машины идет техника. Все, что я заказывала, не пришло. И виброплатформа, и как его зовут? Микроволновка. И я сказала блендер, но там не блендер, там миксер. Мы его с вами вместе забирали, просто я его тогда так и не смогла забрать, потому что он так и не приехал. Вот. Такие-то дела. Сейчас все забрала, все оплатила. Уже вчера пекла шарлотку. Отлично. Господи, какой-то кайф. Он так все классно, все взбивается. Так, следующий у нас ремонт. Ремонт я переложила тут пока без перемен. Дальше у нас категория здоровье. Тут у нас 3000 лежит. Так, дальше у нас категория... Ну, тут дочь, сын, муж. Вот он, 10% от дохода. Тут у нас 150 тысяч рублей. Тоже сделала красивую бумажку вот такую. Тоже золотую. Будет тут лежать. И конверт. Да что ты будешь делать? Представляете, не могу вставить. Специально сделала максимально большую, чтобы она занимала все пространство. Она теперь плохо впихивается, но я не буду больше вставать. Так, и сюда у нас идет конверт ВБ. Это вот отсюда. Вот он, конверт ВБ. Так, завтра мы ставим прививки собачкам. Убираем. Так. Паш, ну пожалуйста. Значит, что нам пришли еще денежки? Нам пришла выплата из... Уже пришла Маткап.
31 650 рублей. Так, дальше, по-моему, по остальным у нас категориям все ровненько. Без перемен. Ну-ка. Поехали. А, нет, вот тут я хотела поменять. Так, это 5000. Моя заначка. Не убираю их никогда на счет. Так, продукты. Первый у нас теперь будет тайничок. Первый у нас теперь будет тайничок, а потом продукты. Мы, как правило, заполняем его с конца. Почему я не переставляю их, кстати, местами? Потому что я беру отсюда деньги. Мне удобнее, чтобы они были в начале, те деньги, которые я трачу. Выполнять без разницы, с какой стороны продукты. Аптека, бытовая химия, дом и уют. А, нет, ну тут все без перемен. Да, и тут тоже все без перемен. Хорошо. Так, и тут тоже все без перемен. Все, вот такие вот у нас были итоги. Месяц был хороший, богатый, цель главное достигнута. Денежку мы отложили. На этом я с вами прощаюсь. Всех люблю, всех целую. Всем пока-пока.